Насморк и кашель от манго. С одной стороны, спелый вкусный манго очень полезен для сердца. И это радует. С другой стороны, если манго недоспевший, с кислинкой, то это может привести к развитию лихорадки. Температура, потливость, крайне нежелательные симптомы. И третье, если есть часто много сладкого манго, то это приводит к повышению слизообразования и развитию таких симптомов, как ринит и кашель. Поэтому, с одной стороны, очень вкусный, интересный фрукт, с другой стороны, будьте с ним аккуратнее.